Мир вам, дорогие друзья! Мы приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мы вновь у Его ног. Мы продолжаем изучать самую драгоценную весть праведности по вере Христа, книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. Ну и, как всегда, мы не можем начать, не помолившись нашему Господу. Великий милосердный Бог, Господин наш, мы благодарим, что мы в числе живых, и вновь Ты собираешь нас у ног Твоих. Благослови, пожалуйста, это изучение, руководи, углубляй и открывай нас в понимании этих истин. И дай нам, Господи, уши, чтобы слышать, сердце, чтобы принять Тебя, и глаза, чтобы взирать на Тебя и преображаться в Твой образ. Дай понимать все то, что Ты хочешь нам сказать. Во имя Иисуса наша молитва. Аминь. Аминь. Последняя наша тема, которую мы изучали с вами, была назначенное Богом лекарство золото. Мы, и вообще вся эта книга, она написана о ладикийском состоянии, как Господь на нас смотрит, как мы себя видим, и Он дает советы. Советы, чтобы как выйти из этого состояния. Ну и вот давайте мы повторим. Наш Господь советует нам купить золото огнем очищенное. У Него купить, да? Чтобы тебе обогатиться, говорит Он в Откровении 3:18. Все мы знаем, что золото огнем очищенное – это вера, действующая любовью. Это из книги «Наглядные уроки Христа», 158 страница. Значит, если Он говорит «купи у меня», то Он же видит, что, значит, у нас нету этого золота, правильно? Иначе Он бы не говорил «купи у меня». Но проблема в том, что народ Божий и ангел Ладикийской церкви, он думает, что у него есть это золото, и ему ничего не надо. Он говорит, я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды. Если мы уже обладаем золотом, нас не надо было бы призывать его купить. Логично, правда же? Мы должны перестать думать, что уже имеем его, и нам нужны лишь более эффективные методы его демонстрации. Более современные методы журналистики, больше денег на теле- и радиостанции и лучшие проповеднические приемы. Нам нужно главное. О самом золоте истинный свидетель говорит, что наша сокровищница пуста. Так говорит сам Христос. То есть этого золота у нас нету. У нас нет веры, да? Когда он обращается, он говорит, у вас нет веры, той веры, которая действует любовью. Значит, вы еще не приняли любовь мою, потому что он же видит нас, он видит нас изнутри. Проблема в том, что ангел Адвентистской церкви говорит, что он ее имеет, что он в полном достатке. Тогда логичный вопрос, ну а почему же тогда мы до сих пор на земле? Почему же, если мы имеем это золото, эту веру, Евангелие застряло где-то? Ведь написано и проповедано будет сие Евангелие всем коленам, всем народам, и тогда придет конец. Если мы имеем, почему же это золото, да, как мы думаем, да, почему же Христос еще тогда не пришел? И проблема, что ангел Ладикийской церкви, как бы оправдывая себя, говорит,
что это просто мы неправильно проповедуем, нам нужны какие-то другие приемы, другая методика, чтобы проповедовать. Это потому что у нас нет достаточно денег, нужно, значит, по телевидению вещать, надо радиостанции. Я не говорю, что это плохо, в этом нет ничего плохого. Но проблема в том, что мы пытаемся и что мы желаем через эти теле- и радиостанции проповедовать. Если у народа, если у ангела нет золота, нет любви, что же тогда проповедовать-то? Но вот оправдание вот такое вот, что методы надо менять. Ну и мы, в принципе, это видим в наших церквях, да, и организовываются, и устраивают какие-то программы, и какие-то вечера, чаепития, и праздники, но воз и ныне там. По кругу просто ходим, и все. Вполне возможно, что когда мы на самом деле купим само золото и будем иметь его, нас не будут так увлекать поиски адекватных средств его демонстрации. Может быть, Господь Саваоф, который говорит: «Серебро мое и золото мое», Агей 2:8, убедит тогда щедрые сердца растрачивать свое имущество на то, чтобы показать всему миру золото его народа, когда придет то время. То есть не своими какими-то методами мы должны нести эту любовь, эту весть, это Евангелие, да? И думать, что вот надо тут так, нужно, наверное, здесь, нужно вот психологию применить, да, чтобы удержать людей. А Бог говорит: серебро мое и золото мое. Поэтому, как мы видим, мы еще, если мы не приняли эту любовь, если мы не понимаем эту любовь верой, то мы так и будем говорить, что это наше. Это наше, просто нужно правильно его преподавать. Поэтому мы никак не можем избежать прямого смысла его совета. Все попытки уклониться от него будут приводить только к еще большей неразберихе и задержке завершения дела Божьего еще на десятки лет. Небеса сожалеют о нас, если мы возражаем нашему Господу и настаиваем. Но я всегда понимал Евангелие и энергично проповедовал его. Я знаю, что я понимаю его. Ты не можешь иметь в виду меня. Ты так чудесно благословлял мой труд. Или у нас есть стих, да: «Мы ели и пили перед тобою, на улицах наших учил ты. Господи, Господи, не от твоего ли имени мы пророчествовали, и не твоим ли именем бесов изгоняли? И не твоим ли именем многие чудеса творили». То есть вот состояние. И потом у нас, мы знаем, да, звучит страшный приговор. «Извергну тебя из уст моих». Вот что говорит нам Господь. Если мы не выйдем из этого теплого состояния. Он говорит: «Не знаю вас, отойдите от меня, делатели неправедности». И там будет плач и скрежет зубов. Поэтому очень важно нам понять это послание, потому что оно обращено именно к нам. Для нашего первосвященника нет греха более тошнотворного, чем этот. И все же он говорит не о делах. Золото, которого нам не хватает, это не лихорадочная деятельность. Ею мы действительно богаты.
купить надо веру, чистую и истинную. Зачем покупать ее? Почему он не говорит: попросите у меня, и я дам вам? Не может ли быть так, что мы должны отдать наши ложные понятия о вере в обмен на истины? То есть мы говорили с вами, что это обмен. Да, Верочка? Нечаянно. Должен произойти обмен. Вот это вот ложное понимание о нас самих мы должны ему отдать. То есть покаяться. Полное покаяние и признание того, что я есть никто и ничто, что я есть прах. И принять у него его веру и его любовь. Цена, которую мы должны отдать, это заблуждение, ложное, духовное знание. Другими словами, мы должны оставить наши ошибочные представления и ложные понятия, чтобы купить золото. Золото, огнем очищенное золото – это вера, действующая любовью. Только она может привести нас к гармонии с Богом. Мы можем быть активны, можем делать много дел, но без любви, такой любви, какая обитала в сердце Христа, мы никогда не сможем быть причислены к небесной семье. Наглядные уроки Христа, страница 158. Наш Господь пытается сказать нам, что мы в действительности не понимаем, что такое любовь. И поэтому не можем иметь истинной веры. Неужели у ангела церкви нет такой любви, какая обитала в сердце Христа? Вопрос. Вот такой вопрос. Да, ответ. По словам истинного свидетеля, это так. И эта мысль потрясает. Но давайте вглядимся глубже в суть дела. Есть два противоположных понятия любви. Одно из них пришло из эллинизма и представляет собой любовь, на которой основано популярное евангелическое христианство. Другое совершенно отлично от него. И это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. Ранние произведения, страницы 55-56. И здесь мы с вами остановились. И сейчас мы будем рассматривать эти два противоположных понятия любви. Значит, я вот так вот отмечу себе и другое. И мы пойдем дальше. У кого-то есть что-то сказать по повторению? Ну, тогда с Богом. Обличение нашего Господа ставит в тупик и становится для нас непонятным, если мы не знаем о том, что такое настоящая любовь. Любовь? Ну как же? Это же самое, в чем я силен. Я знаю, что люблю моих близких и моих братьев. Чего же мне не хватает? Самодовольные сердца не почувствуют нужды, и, возможно, в этот поздний час их нельзя пробудить. Но многие действительно ощущают огромную нужду и сразу же узнают золото, когда его увидят. Не забывайте, что в полном контексте вдохновенный автор говорит, что золото – это вера, действующая любовью. Вот это мы должны помнить, да, вот несколько раз повторяется. Золото – это вера,
действующая любовью. Следовательно, для того, чтобы понять, что истинный свидетель имеет в виду, когда говорит «купить у меня золото огнем очищенное», нам надо прежде всего разобраться в том, что такое любовь. Только тогда мы сможем понять, что такое вера. Что такое новозаветная вера, сказано самим Христом, и его мнение отличается от популярного представления. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Него». Иоанна 3,16. Обратите внимание, первое. Божья любовь стоит на первом месте. И пока эта любовь не открыта, не может быть веры. И второе. В результате его любви и отдачи для грешника открывается возможность верить. Верить и иметь веру на греческом – это одно и то же слово. Таким образом, вера – это сердечное переживание, дело сердца. Выражаясь словами Елены Уайт, и ее не может быть, пока не будет понята и оценена любовь. То есть, еще раз, давайте мы подчеркнем. Еще раз хочу прочитать, немножко я неправильную интонацию поставила. Вера – это сердечное переживание, дело сердца, выражая словами Елены Уайт. И ее не может быть, пока не будет понята и оценена любовь Бога. Поэтому вот насколько нам важно понять любовь Бога, то есть понять его характер, да? Когда мы поймем, мы примем. А когда примем, эта любовь, она будет действовать в нас. Обратите, пожалуйста, особое внимание на фундаментальную вещь. Вера не вызывается страхом перед гибелью или наградой вечной жизни, которую можно приобрести. Главное придаточное предложение причины в высказывании Иисуса таково: «Ибо так возлюбил Бог». Два второстепенных придаточных, что отдал Сына Своего Единородного, и чтобы всякий верующий в Него. Вера – это прямой результат любви. И Христос сам сказал слова, записанные в Иоанна 3,16. Таким образом начинает вырисовываться ясное определение новозаветной веры. Вера – это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, или благодарность за нее. Вот, очень хорошее определение веры. И вот она, новозаветная вера. Смотрите. Когда мы принимаем Евангелие Христа, да, то вот эта ответная любовь, вот эта благодарность за все то, что Господь для нас сделал во Христе Иисусе. И мы просто потом не можем по-другому. Мы не можем не любить такого Бога, да? Вот мы об этом часто с вами говорили. Есть ли у кого что добавить? То есть вера – это отклик, да? Отклик, ответ сердца на любовь Бога. То есть, когда мы слышим эту радостную весть и слышим, что мы спасены, мы оправданы, Господь не осуждает нас, Он не вменяет нам греха, Он
нас принимает как своих детей. Он смотрит на нас, как будто мы никогда не грешили, да? То есть все это благая весть Христа. Это все то, что вот эту радость, которую мы имеем, все это мы имеем во Христе. И получается так, что приняв вот эту весть, у нас как бы... И вот когда мы читаем, смотрите, здесь, когда мы читаем здесь выше, где это... Отклик сердца, да, сердечное переживание, отклик сердца. И вот это сердце так наполнено любовью к нашему Господу и благодарности, вот что мы читаем, вера – это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, или благодарность за нее. То есть и в такого Бога мы начинаем верить. Мы начинаем доверять этому Богу. Ну, вот я бы так сказала. Я не знаю, может быть, кто-то немножко по-другому видит, потому что мы сейчас вместе с вами разбираемся. Для меня это тоже все как-то так вот ново, как я думаю. Мы как бы начинаем полностью доверять такому Богу и верить Ему и каждому Его слову. Как бы вот так вот. Немножко интересно, потому что как бы раньше было такое понятие, что сначала вера, да, а потом любовь. А здесь мы сейчас читаем новозаветная вера – это сначала принятие, но мы же принимаем в любом случае верой, да, а потом эта вера начинает действовать уже любовью, как отклик. Какие у вас мысли? Ну, надо вспомнить, как мы поверили, что вот тронуло, наверное, сначала не могли понять, видели исключительность Божьего отношения к тебе. И, наверное, отклик действительно, и потом все... Вот вера, как нам доверие нужно, а доверие все больше и больше укрепляется, возрастает, когда мы видим Божье отношение к нам, Его любовь к нам, и мы Ему все больше и больше доверяем. Наверное, так и есть. Сначала любовь, потом вера. Ведь вера, действующая любовью, говорится. Да, так в том-то и дело, что любви-то у нас у самих нету. Эта любовь-то, она не наша, она должна прийти к нам, эта любовь, чтобы действовать. И поэтому вот этот стих вот здесь очень хорошо разбирается. Что А может быть, первоначально? это действие Божьей любви, вера, действующая любовью Божией? Конечно, конечно, всегда так. Вот посмотрите, вот он вот очень хорошо тут объясняет. Ибо так возлюбил Бог. Первоначально что? Бог возлюбил. Вначале была его любовь к нам. И любовь так до того проявилась к нам, что он отдает своего Сына единородного, чтобы всякий верующий в Него, дальше мы читаем. Значит, его любовь, потом действие этой любви, и третье, для чего. Вот. Вот так же и мы, вот как мы прочитаем, вера – это прямой результат любви. Вот и также у нас, когда мы принимаем эту любовь, то есть мы понимаем, что такому Богу можно доверять. И когда мы полностью доверяем Ему, мы разрешаем Ему поселиться в нашем сердце, да, потому что каждое слово Его, оно становится живым в нас. И потом, когда мы принимаем Христа,
А Христос это и есть, вот мы сегодня утром договорили, да, и мудрость, и долготерпение, и вера, и кротость, и послушание. Это все во Христе. И потом мы же знаем, мы же эгоисты. Только Его любовь действует верой в нас. Другой любви нет, которая могла действовать верой. Вот поэтому нам важно изучать, да, вот характер Божий и Христа, его Евангелие, его жизнь на этой земле. Вот. Очень важно знать, то есть вот иметь ум Христов. Чтобы иметь ум Христов, да, нам же нужно как бы очень-очень-очень близко общаться с Ним. Ну вот, не знаю, я вижу так, какие мысли еще у кого? Вот когда мы дружим, почему бывает так, что с некоторыми людьми мы, ну, не доверяем им? Потому что бывало так, что один раз попросишь его, он подведет. Второй раз что-то у тебя, предположим, попросит, ну ты как друг дашь, он тебе не вернет, опять подвел. Еще какая-то ситуация, и ты не доверяешь этому другу, да? А вот здесь в отношении с Богом, когда ты принимаешь вот это Евангелие, ты видишь, что Он для тебя сделал, ты видишь, как Он тебя любит, Он тебя любит. Ты не можешь оставаться равнодушным к такой любви. Ты начинаешь верить этому Богу, потому что знаешь, что Он тебя никогда не подведет. Если Он Сына Своего Единородного, самое дорогое, что у Него было, отдал, как же Он может тебя подвести? И вот эта вера, вот она начинает действовать. Ой, ну, как бы, я думаю так, не знаю, вы добавляйте. Есть ли у кого что сказать? Ну да, когда анализируешь свою прошедшую жизнь, то понимаешь, не было ни разу такого случая в жизни, когда бы Бог подвел или когда бы обманул. А его вот это обетование, да, если вы остаетесь неверным, то Бог остается верен, потому что сам себя отречься не может. И оно очень подкрепляет, когда вот что-то спрашиваешь у Господа, да, просишь какой-то помощи. И поэтому, как вот Бог говорит в своем слове, то ты веришь этому, потому что Бог никогда не обманывает. Никогда. Если Он сказал, то Он сделал. И это придает такую уверенность. Вот. Самое главное, чтобы действительно вот не растерять вот это, хранить вот в сердце, как нам Бог всегда говорит. Храните, храните. Я вам дал, а вы храните. Спасибо. Аминь. Спасибо. Спасибо, Леночка. Ну что, идем дальше. Еще раз хочу прочитать. Ясное определение новозаветной веры – это вера, вера – это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, или благодарность за нее. Перечитайте послание к римлянам и галатам, имея в виду это определение Иоанна 3,16, и вы увидите, что Павел воспроизводил его с поразительной точностью. Вам это будет совершенно ясно. Искупление от гибели и награда вечной жизни – это только побочные продукты истинной новозаветной веры. Мотивы – близнецы. Страх перед адом и надежда на воздаяние к самой вере не относятся. Здесь вот действительно, ведь как многие приходят к Богу из-за страха, чтобы не гореть в аду, да, или получить наказание за свои грехи, быть наказанными, да. Вот
вот здесь, поэтому здесь написано, да, вот это, вот такие мотивы, они вообще к вере не относятся. Здесь веры вообще не существует. Есть люди, которых это определение новозаветной веры приводит в недоумение. Они склонны к мысли, что Эллен Уайт как-то изменила Христово и Павлово определение веры и сделала ее эгоистичным, своекорыстным действием души, как учат популярные церкви. В своих трудах они говорят, вера есть доверие, в кавычках, а доверие предполагает состояние эгоцентричной небезопасности. Действительно, она часто говорит, что вера – это доверие. На деле в указателе среди 700 статей на это слово даны десятки различных определений веры. Даже во времена Павла было, наверное, много разных нюансов значения, но Эллен Уайт не разрушает общей Павловой концепции веры. Когда апостол разъяснял свое великое учение о праведности по вере, слово «вера» приобретало очень важное, ясное и динамичное значение, которое не было возможным до креста, или, по крайней мере, которого не было ясно до тех пор видно. Даже Никодим, который слышал, как Иисус говорил слова, записанные потом в Иоанна 3,16, не мог увидеть этого до креста. Греки эллинической эпохи не могли дать четкого определения веры. То же самое было и со словом «любовь». До креста никто в действительности не знал, что такое любовь. Жизнь и смерть Иисуса вложили в туманное греческое слово «агапе» такой смысл, о котором раньше и не мечтали. И тогда это слово «агапе» и ответ на нее человека, вера, перевернули древний мир вверх дном. Деяние 17:6. Эллен Уайт говорит вещи, полностью согласованные с новозаветной верой. Давайте мы с вами прочитаем Деяние 17:6. Дан стих. Кто нашел, можно прочитать уже. Не найдя же их, повлекли Иасона и некоторых братьев к городским начальникам, крича, что эти всесветные возмутители пришли и сюда. Да, когда он, пройдя через Амфиполь и Аполлонию, они пришли в Фессалонику. Да. Ну, то есть вот оно, греческое мышление, да, не понимает это слово веру. И вот когда мы читаем «перевернули древний мир вверх дном», вот этот стих и говорит, не найдя же их, повлекли городским начальникам, крича, что эти всесветные возмутители пришли и сюда. То есть они открывали им любовь агапу, агапе, то есть любовь Божью. Мы не поймем ни Павла, ни Эллен Уайт, пока не признаем, что вера, которая приносит праведность, это это нечто неизмеримо большее, чем та эгоцентрическая идея, за которую мы ее принимали. Единственное место из 700 имеющихся в указателе, где все они подводятся к общему знаменателю, это там, где дано Павлово рабочее определение веры. Вера подлинная
настоящее, всегда действует любовью. Библейский комментарий, том 6, 1111 страница. Обратите внимание на то, как ясно Эллен Уайт поддерживает Павлово определение веры. Ну и сейчас цитату прочитаем. Иисус Навин хотел, чтобы они служили Богу не по принуждению, но добровольно. Любовь к Богу есть истинное основание религии. Служение, которое совершается в надежде получить награду или из-за страха перед наказанием, не имеет ценности. Открытое отступничество не более оскорбительно для Бога, чем лицемерие и формальное служение. Помогите мне. Патриархи и пророки. Патриархи и пророки, спасибо. Страница 523, спасибо. Вот очень, очень интересная цитата, очень хорошая цитата. Да? Мы вновь видим, что служение Господу, оно должно быть и из любви, то есть мотив какой? Получить награду или страх перед наказанием. Ну вот это вот основные мотивы нашей эгоистичной человеческой природы. А мотив должен быть любовь, вот действительно. А любовь может быть только, когда мы приняли Божью любовь. По-другому никак. Приняв Его любовь, вот это, что, как мы прочитали, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного». Вот приняв это, у нас может быть только ответная любовь. А по-другому никак мы любви не имеем, мы эгоисты. Не страх перед наказанием и не надежда на вечную награду побуждает учеников Христа следовать за Ним. Они созерцают несравненную любовь Спасителя, явленную во время Его странствования на земле, от яслей в Вифлееме до Голгофского креста. И взор Иисуса привлекает, смягчает и покоряет душу. Любовь пробуждается в сердцах тех, кто взирает на Него. Они слышат Его голос и следуют за Ним. Аминь. Очень красивая цитата. Вот он отклик. Видим, да? Вот он какой отклик. И вот поэтому нам важно изучать, да, Его жизнь здесь на земле, Его характер, Его реакцию. То есть знать, изучать, знать нашего Господа. Вот до сего момента будут ли какие комментарии, есть ли что сказать? Да и вообще всю надо цитату подчеркнуть, потому что она очень хорошая. Вот так. Хорошо, идем дальше. Некоторые утверждают, что служат Богу, хотя полагаются на собственные усилия в том, что касается исполнения Его закона. Формирование праведного характера и спасения. Эти люди не прочувствовали еще всем сердцем любовь Христа. Они стремятся неукоснительно выполнять свои христианские обязанности как требования Бога, чтобы таким образом приобрести себе вечную жизнь. Такая религия ничего не дает. Путь ко Христу, страница 44-45. Интересен контекст последнего высказывания с наибольшим ударением, которое только можно было сделать на эти слова Эллен Уайт. На эти слова. Эллен Уайт постоянно указывает нам на крест и на Божью любовь, открытую на нем. Это подлинный мотив служения Богу, говорит она. И добавляет на этот счет: давайте помыслим об изумительной жертве, которая была принесена ради нас.
Давайте попытаемся осмыслить тот труд и энергию, которые затрачивают небеса, чтобы вернуть заблудших и привести их назад в дом Отца. Более мощных побуждений и более могущественных сил никогда не могло быть. Давайте встанем в правильное положение перед тем, кто возлюбил нас поразительной любовью. Путь ко Христу, 21 и 22 страница. Опять-таки замечательная цитата. Слава Господу. Видите, как она пишет, давайте помыслим, то есть размышлять об изумительной жертве, которая была принесена ради нас. Вот понятие, я не знаю. Кто хочет сказать, пожалуйста? Да, Людмила. Случайно, видимо, включился микрофон. У меня плохой интернет, я не могу разговаривать. Хорошо, спасибо. Идем дальше. Действительно, посланник Господень употребляет и другие мощные стимулы и одобрения, чтобы побудить нас отдать сердце на служение нашему Творцу и Искупителю с любовью, которые, как кажется на первый взгляд, способствуют эгоцентрическому представлению о вере. Это ставит в тупик. Противоречит ли она себе самой? Должны ли мы оставаться в этом деле своеобразной темницей и, читая о любви Божьей, явленной на кресте, склоняться к тому, чтобы считать ее неэффективным стимулом? Возможно, 4 объяснения этих очевидных противоречий. Первое. Искупитель мира принимает людей такими, какие они есть, со всеми их недостатками, несовершенствами и слабостями. Путь ко Христу, 46 страница. И позволяет им начать христианскую жизнь из любых побуждений, на которые они на тот момент способны. Многие могут креститься по чисто эгоистичным причинам, не сознавая значение Голгофы. И их религия в настоящее время ничего не стоит. Там уже 49 страница. Но, по крайней мере, закон является для них детоводителем ко Христу, дабы в итоге им оправдаться верой. Галатам 3, 24. Но вы знаете, вот этот первый пункт, то есть если у нас, так скажем, изучаем 4 противоречия, да, вот этот первый пункт, я так думаю, что мы все прошли через это, потому что изначально не понимали любовь Божию, изначально были все законниками, изначально пытались своими силами исполнить закон для того, чтобы или не получить наказание, или достичь небес. Да, поэтому, Бог принимает это, Он понимает, что человек, который с мира приходит, грешник, полностью греховный человек, он сразу не может уразуметь, он сразу не может понимать. Поэтому Он принимает нас такими, какие мы есть. Вот со всеми грехами, слабостями, знаете, можно сказать, с потрохами, вот так, с болячками, с болезнями, с тараканами в нашем мозгу. И слава Богу, что это так. Иначе ни один бы не спасся. Второе. Есть ли у кого что сказать по первому пункту?
Идем дальше. Видите, с надеждой, видите, он говорит, он позволяет даже своими силами эти заповеди исполнять. Но вот это его, вот это путь освящения. Потому что, видите, он говорит, что, по крайней мере, закон является для них где-то водителем ко Христу, дабы в итоге им оправдаться верой. Вот цель Бога. Да, вы на начальном этапе, да, вы как маленький ребеночек, который только что родился. Вот. Вы еще не знаете, как и что. Вы еще можете вот в своем законничестве там плавать, купаться, гордиться, хвалиться, осуждать. Но самое главное, он хочет, чтобы все оправдались верою. И поэтому позволяет постоянные падения. Потому что когда особенно мы своими силами пытаемся исполнить закон. Постоянные падения. Вплоть до депрессии. Ну вот у меня так было. Все обещаю, что буду исполнять закон, что не буду больше грешить. Обещаю, оп, падение. Оп, падение. Ты понимаешь, это как замкнутый круг. Ты ходишь, и не можешь выбраться из этого круга. Вплоть до депрессии. Когда просто потом падаешь на колени, как какой-то горшок, раскалываешься и говоришь, ничего не могу, все, давай, ничего не могу, ничего у меня не получается. Лев Сидж говорил, что 20 лет мучился, все силы просил, чтобы не грешить, чтобы пока не понял, что Господь сказал, я дал уже одному человеку, который все это исполнил, а ты уже так не сможешь, как он. Да, это надо путь такой пройти, долгий, чтобы понять. Да, и слава Господу, что Он, видите, с каким долготерпением ведет нас. Второе. Миллионы христиан отправились в могилу, так толком и не осознав искупления. Они жили в эпохе относительной тьмы и пользовались всем тем светом, который у них был. Они никогда не узнали полного освобождения от эгоцентричного законничества, но делали все, что только могли. Господь принял их. Многие из них умерли с тех пор, как была опубликована книга «Путь ко Христу». Эта книга оказывает помощь тем, кто готовится к смерти, но в ней есть помощь и тем, кто готовится к вознесению. Аминь. То есть, видите, насколько было открыто, вот по этому свету и судит Господь. Правда же? Мы сейчас знаем намного больше, чем знали во времена, предположим, Средневековья или те же самые первые протестанты, да? И, мы живем вообще в удивительное время, во время Йом-Кипура. Поэтому все эти истины настолько важны для нас, нам просто их необходимо знать. Идем дальше. Дело первосвященника во святом святых приведет к полному очищению побуждений тех, кто верой следует за его трудом. Они станут зрелыми христианами и оставят младенческое. 1 Коринфянам 13:11. В полном контексте главы, написанной Павлом об агапе, младенческое – это эгоцентричные побуждения. При понимании того, что Эллен Уайт исполняла служение в переходный период, противоречия, видимые в ее трудах, разрешаются. Весь народ Божий еще не был готов отложить младенческое и руководствоваться совершенным мотивом. Вот почему, то есть, вы видите, вот сейчас становится ясно, вот почему, читая труды Елены Уайт, мы видим там вот это вот, что-то такое законническое мы видим там. Потому что она, и вот именно вот в этот переходный период была, то есть писала
и как вестница служила. От младенческого, то есть от эгоцентричного, в зрелый возраст. Вот тут так и пишется. То есть она вела служение именно в этот переходный период. Вот хорошо, что он это объяснил. А то читать ее было очень трудно. Все время должен. И вот голова кругом, и уже прям невозможно было читать поначалу. Потом уже как-то привыкли. Да, слава Богу. И мы видим, да, как изменились ее труды после Миннеаполиса, после вести 1888 года. Мы уже видим, что... Да и она сама возрадовалась, правда же? Как она радовалась, как она писала, что Бог мне поручил использовать ваши труды. Поэтому слава Господу. Мы видим вот этот ее переход, начальные, да, ее как бы писательский труд и последующие. Слава Господу. И мы с вами живем уже, знаете, в такое время, когда мы должны созреть, то есть, как мы читаем, да, уже прийти в полный возраст Христа. И вот очень важно полное очищение побуждений. Видите, да? Полное очищение побуждений тех, кто верой следует за его трудом. И они станут зрелыми христианами и оставят младенческое. И давайте мы прочитаем 1 Коринфянам 13:11. У нас тут ссылка. Кто может прочитать, пожалуйста. 13:11. Когда я был младенцем, то по-младенчески говорил, по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал. А как стал мужем, то оставил младенческое. Так вот, чего ждет от нас Господь? Оставить младенческое, чтобы стать зрелым мужем, то есть зрелым христианином. Еще хочу вновь нам всем напомнить, что значит оставить младенческое, да? Младенческое – это эгоцентричное побуждение. То есть оставить младенчество – это отречься себя, это смириться, это весь эгоизм свой как бы разбить, свое эгоистичное «я» разбить Христа, опустошиться. Слава Господу, что нам это открывает, объясняет. Идем дальше. 4. Без всякого желания противоречить сказанному нашим Господом, возможно, лучше быть теплыми членами церкви. Подождите, я что-то не поняла. Без всякого желания противоречить сказанному нашим Господом. Возможно, лучше быть теплыми членами церкви, чем не быть ее членами совсем. По крайней мере, именно так мы считали много десятков лет. Отсюда и множество незрелых усилий повысить их количество. Если человек принимает условия церковного членства и вступает в церковь, сколь неосознанным не было бы его подлинное духовное состояние, всегда есть шанс, что он ответит Святому Духу и преодолеет свою теплость. Когда наш Господь говорит: «О, если бы ты был холоден или горяч», нам не нужно обязательно думать, будто Он хочет сказать, что, по Его мнению, нам лучше быть или горячими членами церкви, или не быть в ней совсем. Возможно и так, но, возможно и так, но
он может иметь в виду, что для него лучше, если бы мы были или горячими членами церкви, или холодными, которые по-настоящему чувствуют, что нуждаются в тепле. Популярные эгоцентричные побуждения, используемые иногда при евангелизации, действительно могут увеличить наши церкви. Дело в том, что только подлинное пленение любовью Христовой может сделать нас способными преодолеть наше теплое состояние. Вот здесь вот очень важно. Мы должны быть пленены любовью Христовой. И опять-таки, да, мы читаем, вот здесь видно, насколько добр наш Господь, насколько Он любит нас, да. У Него всегда есть надежда. Ну, хорошо, ну пусть в церкви будут теплые, ну пусть будут даже холодные, да. Но как бы у Него всегда есть надежда, что теплый станет горячим, и холодный будет искать тепло. А тепло можно найти, да, только в Его любви. Поэтому Он действительно, Его Евангелие универсально, Он действительно принимает всех. Вот такой наш чудный Бог. Мы давайте здесь остановимся с вами. Если у вас есть что сказать, добавить, пожалуйста. Ну что, тогда помолимся. Кто желает помолиться? Дорогой наш любящий Небесный Отец, мы благодарим Тебя за эти уроки. Благодарим за то, что Ты объясняешь, открываешь, углубляешь, даешь понимание. И мы еще все вот так вот не видим. Нам еще тяжело как-то вот уразуметь все, Господи. Но мы верим, что Ты ведешь нас. Мы верим, что Ты начал эту работу, и Ты доведешь нас до победного конца. Дорогой Господь, мы хотим выйти из этого возраста младенчества. И Ты именно эту работу сейчас совершаешь в святом святых. Дай нам быть мягкими, дай нам поддаться Тебе, дай нам смириться пред Тобою, Господи, дай позволить Тебе делать с нами все, что Тебе угодно. Сделай нас горячими, доведи нас до зрелого возраста, Господи, потому что это Твоя работа. И дай нам признать на самом деле, кто мы есть и что мы без Тебя. И дай нам следовать совету истинного свидетеля и идти за Тобой, куда бы Ты ни пошел. Молитва наша во имя Иисуса. Аминь. Аминь.